любой сфере жизнедеятельности нужен точный расчет. И вопрос экономии не исключение. «Точный расчет». Программа Алины Миленко на «Голосе столицы». Вітаю, на хвилі 106 FM, програма «Точний розрахунок», студія Аліна Міленко, і сьогодні будемо говорити про те, як вибрати ідеальний пилосос. Один із найважливіших помічників по дому, який нам допомагає підтримувати чистоту в квартирі або в домі. Сьогодні розглянемо головні параметри, за якими варто обирати таку техніку, аби вона максимально відповідала нашим потребам. І зорієнтуватися у великому розмаїтті моделей нам допоможуть експерти, які присутні в студії. Сьогодні у нас в гостях провідний менеджер з продажу компанії «Фокстрот. Техніка для дому» Максим Кучер і менеджер інтернет-магазину «Палладіум» Даніїл Ковальчук. Вітаю вас. Добрий день. Добрий вечір. І також ми традиційно запрошуємо слухачів радіо «Голос столиці» долучатися до нашої розмови. Друзі, якщо у вас будуть питання до наших гостей-експертів, будь ласка, телефонуйте до нашої студії за номером 377-5585. Також можна надсилати повідомлення на Viber, номер Viber 067 122 160, або ж на наш смс-портал номер 7610. На початку смс пишіть цифру 106, потім текст повідомлення. І є ще один варіант, є з нами зв'язатися через сайт Радіо Голос столиці. Адреса сайту gs.fm. На головній сторінці сайту є спеціальна кнопка «Написати в ефір». Будь ласка, натискайте і телефонуйте, питайте, ставте питання, які вас цікавлять, або, можливо, захочете поділитися своїм власним досвідом, яким типом пилососу ви користуєтеся, який кращий і чому, на вашу думку. Ну, а ми починаємо нашу розмову з того, як вибрати правильний пилосос. Які типи, власне, пилососів на сьогоднішній день представлені на українському ринку, цікаво також дізнатися. Знаємо, що перший пилосос нагадував автомобіль за своїми розмірами. І було таке. Так, він працював за допомогою бензину. Доводилося виносити килими на вулицю і там вже їх вичищати, так? Ну, сьогодні Богу, технічний прогрес далеко пішов вперед. От зараз дуже багато сучасних вже моделей пилососів. Як в них зорієнтуватися? Що зараз є на ринку? З чого можна вибирати? Смотрите, если в общем говорить, есть пылесосы для сухой уборки. Они бывают с мешком, с циклоном, с аквафильтром. Бывают моющие модели пылесосов. Также отдельно выделяются стики. Стики — это в переводе буквально на русский язык переводится как палка. Это аккумуляторный пылесос, вернее, пылесос вертикальный с аккумулятором для быстрой уборки. И также новое растущее направление в уборке — это роботы-пылесосы. Ну, дополнительно можно отметить существующие такие, как паровые пылесосы. Это пылесосы с дополнительным парочистителем. Универсальные пылесосы — это для уборки мусора там в гараже, возле дома, в том числе там золы в камине. Ручные пылесосы для уборки автомобилей, ну и так далее. Ну, основные — это, конечно же, 4 категории, которые я назвал: пылесосы для сухой уборки, моющие, стиковые пылесосы и роботи. Ви такий великий перелік пилососів назвали, тобто є з чого вибрати, так? І треба розібратися в цьому питанні, перш ніж зробити вибір. Пылесосы — это традиционный продукт, спрос на который стабилен на рынке. Это не новая группа, она не появляется, откуда не растет. Идет постоянная замена старых моделей на новые модели. В основном ринок України – це заміни. Чим цікавляться українці? Якими моделями найчастіше цікавляться? Що купують з вашими даними от у вас, власне, в вашому магазині? Ну, можно говорить общими тенденциями рынка. Каждый второй пылесос – это безмешковой пылесос, пылесос с циклонным фильтром. Где-то треть покупаемых пылесосов – это пылесосы с мешком. Процентов по 6-7 – это стиковые пылесосы и моющие пылесосы. И уже почти 1,5% покупателей покупают пылесосы-роботи. Угу, там є так аудиторія, яка цікавиться вже такими суперсучасними моделями. А у вас, за вашими даними, Даниле, будь ласка, розкажіть. Я согласен с Максимом, примерно такая же градация по процентам и у нас в нашей сфере деятельности, в нашем интернет-магазине. Основное направление, упор покупатели делают на мешковые пылесосы и на пылесосы с контейнером. То есть это основные две категории пылесосов, которые покупаются в данный момент. Потом идут пылесосы с аквафильтром, моющие пылесосы
И очень небольшой процент, пока это не настолько, скажем так, популярно у нас в стране, это категория роботы-пылесосы. Який середній бюджет готові витрачати на купівлю саме такої техніки українці? Ну, где-то 3-300-3-500 гривен. Якщо казати про ваш досвід, то, будь ласка, розкажіть, Максиме, покупці приходять до вашого магазину зазвичай вже знаючи, що вони хочуть придбати, чи вже прагнуть зорієнтуватися на місці, можливо, за допомогою консультанта? Як відбувається це частіше? Разные покупатели, но есть покупатели, которые пришли, у которых есть просто потребность пылесос. Вот человек пришел, и он хочет приобрести пылесос, и дальше он получает от консультанта всю информацию. Если ему достаточно этой информации, и он нашел то, что искал, он совершает покупку. Есть категория людей, которые предварительно уже готовились к покупке. Вивчають це питання, так? Да, изучали этот вопрос. Но вот по исследованиям одного маркетингового агентства, ну, для примера, там период покупки кофемашины от момента возникновения потребности до самой совершения сделки, это 11 месяцев проходит. То есть у пылесоса это меньше, конечно. Но в целом, чем более дорогостоящая и более значимая покупка для покупателя, тем он больше готов тратить времени на выбор. Сейчас поведение людей, оно изменилось, оно не такое, как было там лет 5 назад. Люди уже приходят перед тем, как прийти в магазин, они предварительно изучают вопрос, многие читают в интернете, пытаются найти какие-то отзывы, какие-то сравнения моделей, і потім вже приходять в магазин для того, щоб удостоверитися в своєму виборі. Ми сьогодні допоможемо нашим слухачам розібратися ще більш детально в цьому питанні, як правильно обрати ідеальний пилосос для вашого дому та квартири. І давайте почнемо в цьому розбиратися. Які основні параметри, на які варто звертати увагу, вибираючи саме таку техніку, на вашу думку? Головні моменти. Ну, можна їх по-разному делить. Я бы разделил на 3 основные качества пылесоса. Это быстрота уборки пылесосом. Здесь можно на первое место поставить робота, который сам ездит, убирает. Далее аккумуляторный ручной пылесос, стик, который всегда под рукой, всегда неудобно убрать. А дальше проводной традиционный пылесос, моющий пылесос, который нужно дополнительно чистить. Второй фактор — это качество уборки, которое хочет получить пользователей. Понятное дело, это здесь 2 фактора составляющих: сколько пылесос подымет пыль с поверхности и сколько он задержит ее в себе. И третий фактор — это, конечно же, удобство обслуживания этого пылесоса. Да, если после работы, скажем так, пылесосом с аквафильтром его нужно помыть, просушить, или, например, после того, как забьется мешок у пылесоса с многоразовым мешком, его нужно идти куда-то трусить, как мы помним, это были старые пылесосы, советские ракеты, то это неудобно. Ну вот по таким 3 факторам можно, в принципе, провести анализ, що чоловіку важно, і определитися по цим критеріям вибору. А стосовно першого критерію, швидкість, ви сказали, вираховували, скільки в середньому витрачає час робот-пилосос, скажімо так, якщо порівнювати з іншими моделями, так? От можна назвати якісь цифри, це скільки, наскільки швидше? Ну, цікаво, вам тут точне исследование ніхто не зробить, тому що його потрібно заказувати. Это все стоит тобто цифр денег. поки що немає, так? Да, никто не заказывал такое исследование, сколько убирает. Но нужно понимать, что робот-пылесос — это ведь не основной пылесос в доме, это как дополнительный вспомогательный уборщик. Его основные потребители — это люди, у которых там средняя площадь квартиры более 50-70 квадратных метров, и это в основном молодые люди, у которых нет времени тратить на постоянную уборку, постоянный клининг. І не настільки багато, щоб найняти домработницю. Зрозуміло, так. Такий критерій, як потужність, наскільки він є важливим? Чи варто на нього звертати особливу увагу? Потужність всмоктування пилу? Не, ну это, конечно, важный показатель, но для того, чтобы правильно его оценить, вы поймите, ну вот любой показатель, он должен быть объективен. И он должен действительно отвечать тому, что там заявлено. Если на каком-то электроприборе написано там 220 вольт, то там 220 вольт. А если на пылесосе написано там 1800 ватт, что это такое, как, кто его мерил, где сертификат?
Очень важно понимать, что даже если вы берете там самый мощный пылесос, ведь качество уборки определяется не самой мощностью пылесоса, а то, сколько он подымет пыли. В Европейском Союзе, да и у нас уже по новому законодательству, все пылесосы маркируются так называемым эколейблом. На этом эколейбле присутствует 5 основных параметров. Это результаты теста уборки на твердой поверхности, результаты теста уборки на ковре, количество выбросов, грубо говоря, сколько там выбрасывает он пыли, среднее потребление электроэнергии в год и уровень шума. Вот по этим 5 критериям в Европейском Союзе как-то пытаются классифицировать продукт. У нас эти требования в связи с подписанием закона об ассоциации тоже вступают в силу. И с конца этого года все ввозимые пылесосы должны будут маркироваться. Точный расчет. Вітаю на хвилі 106 FM. Продовжується програма «Точний розрахунок» в студії Аліна Міленко. Ми продовжуємо вибирати ідеальний пилосос сьогодні на хвилі 106 FM за допомогою наших експертів, гостей студії. Розглядаємо різні моделі пилососів та оцінюємо за різними критеріями, такими як і потужність, і швидкість прибирання, можливості різноманітні такої техніки, ціна, зручність використання. І зорієнтуватися сьогодні у великому розмаїтті моделей на ринку нам допомагають провідний менеджер з продажу компанії Foxtrot «Техніка для дому» Максим Кучер та менеджер інтернет-магазину «Палладіум» Даніл Ковальчук. І також ми запрошуємо слухачів радіо «Голос столиці» долучатися до нашої розмови. Будь ласка, якщо у вас є питання до наших гостей-експертів, телефонуйте до нашої студії за номером 377-5585. Можна також надсилати повідомлення на Viber 067 122 106 0 або ж на наш смс-портал на номер 7610. На початку смс пишіть цифри 106, потім текст повідомлення. І є варіант з нами зв'язатися також через сайт «Голосу столиці», адреса сайту gs.fm. На головній сторінці сайту є спеціальна кнопка «Написати в ефір». Будь ласка, ставте свої питання або діліться своїм досвідом використання пилососів, які для вас є більш зручним. І чому, власне, нам також цікаво дізнатися вашу думку. Ну, а ми продовжуємо розглядати різні варіанти пилососів, різні типи. От якщо казати про такі моделі, які мають контейнер для збирання пилу і мають мішечок, так? Можна вибирати або такий варіант, або такий. Які переваги того чи іншого варіанту? Бо це найчастіше питання, яке постає перед покупцем, який приходить до магазину, мені так здається. Угу. Ну, смотрите, мешковые пылесосы, они бывают двух видов. Бывают с постоянным пылесборником, это как старый советский пылесос «Ракета». У нас там был такой вот черненький мешочек, он и сейчас такой, только серенький. По мере заполнения его нужно идти куда-нибудь, желательно на улицу, и вытрухивать от пыли. За вашу інтонацію відчуваю, що це вже вчорашній день, те, що ви розповідаєте, цей мішечок. Даже позавчорашний, я бы сказал. Навіть позавчорашний. Да, люди еще покупают такие пылесосы, по причине бюджета, и б, по той причине, что, одни традиционно знают об этом продукте и вот готовы его покупать, не готовы переплачивать больше. Также вторая категория, более интересная мешковых пылесосов, это пылесосы со сменным пылесборником. Это значит, что там стоит такой же текстильный пылесборник, но он предполагает замену по мере заполнения. То есть, если он заполняется полностью, человек аккуратненько открывает пылесос, может такой пылесборник комплектоваться специальной бумажной шторкой. Он эту шторочку закрывает, вытаскивает его, и даже эту пыль не видит, не чувствует, он ее выбрасывает аккуратненько в мусор. Это одноразовые, так, мешечки? Это не одноразовый, он сменный. Потому что одноразовый, многие люди думают, мне там рассказывали смешную историю, когда продавали в Средней Азии, не помню в какой стране, пылесосы со сменными пылесборниками. И вот там менеджер этот доказывал, что кто будет покупать пылесос, если у него одноразовый фильтр, если один раз попылесосил, и ты должен его выбрасывать. Нет, не нужно его каждый раз выбрасывать. Он предполагает замену по мере заполнения. Всі мішечки, вони можуть бути різного розміру, так, ємності від 1 до 5 літрів? Да, смотрите, там они отличаются, во-первых, стандартом, есть там S-бэх, E-бэх. В общем, у каждого производителя он придерживает некий стандарт мешка, который подходит туда.
Также они бывают разными по емкости. Это определяется емкостью именно самого пылесоса. Стандарт это 3-5 литров. И они могут быть различные структуры, могут быть там многослойными, могут быть антиаллергенными мешками. В общем, это все тоже варьируется в зависимости от того, какую там линейку разработал производитель. Но нужно понимать, что эти мешки тоже стоят денег. В среднем там набор из 3-4 стандартных мешков к обычному там, популярному пылесосу будет стоить в районе там 120-200 гривень. Зрозуміло. Другий варіант – це контейнер. Да, так, второй вариант пластиковий. – это контейнерный пылесос. В нем принцип работы устроен по принципу центрифуги, да, когда пылесос работает, воздушный поток там закручивается, и вся вот пыль и тяжелые все предметы, они прилипают к стенкам контейнера. На этом принципе основано само фильтрующее свойство этого пылесоса. Такие пылесосы обладают преимуществом перед мешковым, его не нужно трусить. Раз, контейнер, как правило, легко изымается оттуда, пыль легко высыпается, после чего его нужно прополоснуть. Он не требует замены, как у пылесосов со сменными мешками, то есть не нужно постоянно держать запасной комплект, не нужно беспокоиться о том, чтобы они у тебя были в наличии, не нужно тратить на это дополнительные деньги. Но минусом таких пылесосов является то, что по мере забивания этого контейнера у него падают его качество, да, то есть он, как говорят в народе, хуже всасывает. Его нужно все равно периодически чистить, желательно после каждой уборки. Вот. Также, кроме контейнера, в нем нужно чистить специальную губку поролоновую, которая идет сразу же за контейнером. Ее нужно просто достать, аккуратненько вытрусить или просто прополоснуть под краном води і висушити. Це кращий варіант, ніж мішечок. Так, тут же система всмоктування циклону, ви сказали, так? Яка закручується як вихор і не дозволяє пилу вилітати, так? Ну, смотрите, идеального пылесоса его ведь не бывает. Бывает предпочтение покупателя. Некоторые люди предпочитают вот там экономить и не переплачивать ни за какую функцию, ни копейки. Они, конечно же, выбирают циклонный пылесос. Некоторые люди предпочитают не видеть эту грязную пыль и не чувствовать ее. Конечно же, они покупают мешковые пылесосы со сменным пылесборником. У мешковых пылесосов со сменным пылесборником есть еще там 2 очень важных параметра, которые определяются именно самой конструкцией пылесоса. Это, они более тихие. В Европе, например, это очень важный показатель при выборе продукта. У нас, да, это не важно, если ваш сосед шумит и пылесосит вечером в понедельник, вы как-то там перетерпите. А там за такое полицию вызовут и будет штраф. А ще, якщо є домашні тварини, наприклад, теж вони это дополнительно, да. Еще плюс мешковых пылесосов это то, что они более мощные. При тех же самых параметрах электродвигателя, за счет того, что там нет никаких завихрений, что он просто там прямо тянет воздух через мешок, он обладает более лучшими характеристиками по всасыванию. То, что вы сказали о животных, это очень важный критерий при покупке пылесоса. Нужно выбирать модели, которые производители рекомендуют для владельцев домашних животных. Такой пылесос должен обязательно комплектоваться турбощеткой специальной. Это такая насадка, которая имеет дополнительную турбинку, которая вращается во время работы и собирает шерсть животных. Также модели пылесосов для владельцев домашних животных могут комплектоваться дополнительными щетками для вычесывания шерсти с поверхности мебели. Данило, теж бачу, хотів щось доповнити. Так, от в мене питання, якщо людина, наприклад, алергік, близько 40% людей на планеті, так кажуть експерти, вони стикаються з алергією на пил, то яка модель краще підійде саме таким людям? Не как, скажем так, таковая модель, а чтобы стоял в пылесосе HEPA-фильтр, который задерживает это, скажем так, он применяется в аэрокосмической продукции, задерживает мельчайшие частицы пыли, соответственно, человеку с аллергией будет намного комфортнее себя чувствовать, если он приобретет такого рода устройство. Естественно, сами HEPA-фильтры
Они стоят дороже, чем обычные фильтра, и их необходимо менять. А скільки вони коштують в середньому? В среднем 300-400 гривен, и хватает их где-то на 3-4 месяца. То есть они требуют постоянной замены. Так, Я будь хотел ласка. бы дополнить по поводу аллергиков то, что есть такой британский институт, он называется BAF, и европейские производители, которые позиционируют свои продукты, рекомендованные для аллергиков, как правило, наносят на свой продукт, на пылесос, специальную лейбочку BAF. То, что этот пылесос рекомендован для аллергиков. Такие пылесосы, как правило, если мы говорим о мешковых, они комплектуются, и к ним нужно докупать специальные антиаллергенные мешки. Если говорить о моющих пылесосах, то здесь практически подавляющее большинство пылесосов с эквафильтров, они подходят именно для аллергиков. У них сама конструкция такова, что вода, она задерживает аллергены, и в них HEPA-фильтр — это дополнительный фильтрующий элемент, который стоит именно после основного фільтра. Важливий момент. HEPA-фільтр, так, він фільтрує не тільки пил, але й алергени, так? Це важливо для людей, які страждають на алергію. Аллергию вызывают мелкие частицы аллергены, да, а HEPA-фильтр — это вот когда он к нам пришел, он пришел к нам из атомной промышленности. Впервые он начал применяться в 40-х годах в атомной промышленности для улавливания мелкой радиоактивной пыли. А потом, после Второй мировой войны, он уже попал на потребительский рынок. У HEPA-фильтров бывает тоже разная классификация в зависимости от задерживаемых частиц. Они могут маркироваться, это нужно искать на продукте маркировку специальную. У них может быть класс от E10 до U17. В зависимости от того, насколько мелкие частицы они задерживают. Точный расчет на «Голосе столицы». Вітаю на хвилі 106 FM. Продовжується програма «Точний розрахунок». В студії Аліна Міленко. Ми продовжуємо говорити про те, як вибрати ідеальний пилосос для квартири або дому, і свої поради, як зорієнтуватися у розмаїтті моделей, типів пилососів. Нам сьогодні допомагають експерти, які присутні в студії. Нагадаю, що у нас в гостях провідний менеджер з продажу компанії «Фокстрот Техніка для дому» Максим Кучер та менеджер інтернет-магазину «Палладіум» Даніл Ковальчук. Ми також запрошуємо і слухачів радіо «Голос столиці» долучатися до нашої розмови. Якщо у вас є питання до наших гостей, експертів, будь ласка, телефонуйте до нашої студії за номером 377-5585. Можна також надсилати повідомлення на Viber 067 122 1060 або на наш смс-портал на номер 7610. На початку смс пишіть цифри 106, потім текст повідомлення. І крім цього можна скористатися сайтом Радіо Голос столиці. Адреса сайту gs.fm. На головній сторінці сайту є спеціальна кнопка «Написати в ефір». Будь ласка, натискайте і ставте свої питання нашим експертам або ж діліться своїм досвідом, який тип пилососу, на вашу думку, кращий і чому. Ну а ми продовжуємо говорити про різні види фільтрів, які існують у сучасних моделях пилососів, які вони функції виконують. От якщо продовжувати розмову про аквафільтри, які в них основні переваги, і я знаю, що вони бувають різних видів, кальянного виду або інжекційного. Бывает чим вони відрізняються? Аквафильтра, бывает кальянного типа, его работа похожа на кальян, то есть водичка проходит через емкость с водой, подобно тому, как в кальяне дым проходит через воду. И бывают и инжекционные аквафильтры, в них вода распыляется на потоке следования воздуха. И за счет распыления влаги задерживается, смачиваются мелкие частицы пыли, они не остаются внутри пузырька. И за счет этого у них качество фильтрации лучше. И, как правило, практически все модели с инжекционным фильтром, они рекомендованы для аллергиков. То есть у них есть сертификаты БАФа. Сам аквафильтр, он по себе, пылесосы с аквафильтром, они стоят по себе дороже, чем обычные сухие пылесосы и циклонные, потому что там чуть дороже технология, и основных производителей инжекционных аквафильтров, их на самом деле очень-очень мало, если не рекламировать отдельно взятые бренды. То есть если брать пылесос с аквафильтром, будет стоить рядовому потребителю в районе 5,5-7 тысяч гривен. Если он будет еще и с функцией мытья полов,
то цена будет расти вверх, ну, скажем так, от 7 до 13 тысяч гривен стоит хороший мощный пылесос. А який рівень цін на більш прості моделі для сухого прибрання, наприклад? Если мы говорим о мешковом пылесосе, который идет с постоянным мешком, то это где-то 2-2,5 тысячи гривен. Если хороший пылесос, ну, уже нормальный пылесос со сменным мешком, то это где-то 3,5-4 тысячи гривен. Хороший мешковый пылесос стоит, ну, 1006. Если мы говорим о безмешковом пылесосе, то простенький китайский пылесос будет стоить где-то в районе 1500 гривен. Уже более серьезные модели будут стоить в районе 3,5. Ну, что-то хорошее. Так, цікаво. Якісний варіант пилососу за оптимальною ціною, на вашу думку? Ну, смотрите, на самом деле весь вопрос в цене. Не бывает такое, чтобы дешевое было лучше дорогого. Конечно же, лучшие пылесосы от европейских производителей, желательно еще и европейской сборки. Хороший безмешковый пылесос будет стоить в районе, ну, от 5000 гривен. То есть вот $200, да, стоимость пылесоса, она никуда не делась. Вот хороший пылесос стоит $200. Все. Враховуючи, що купуєш таку техніку на досить тривалий період часу, да, так? совершенно верно. Вот чем напевно. отличается там дешевенький пылесосик от уже хорошего? Это и качеством самой сборки, и подгонкой деталей. Из него не сифонит воздух во время работы. У тебя нет люфтов. Когда берешь его в руки, он не дребезжит в руках, колеса не разваливаются. Он качественно выполняет свои функции на протяжении долгих лет. А если брать там более дешевую модель пылесоса, то уже через какой-то год-два с ним начинаются какие-то траблы. То там где-то что-нибудь, какое-то крепление пластиковое треснет, то начинает щетка плохо крепиться к ручке, то трубка болтается и так далее и тому подобное. Поэтому, ну, меньше $200 это, ну, скажем так, такой бюджетний варіант пилісоса. От якщо продовжити говорити про деталі, які теж мають значення, так, можуть бути зроблені з різних матеріалів. Якщо казати про трубу смоктуючу, вона може бути зроблена або з алюмінію, або з пластику, або може бути сталева. В самых дешевых моделях пылесосов там идет составная трубка. Там просто два кусочка трубы, которые вставляются одна в другую, и таким образом удлиняется вот труба. То есть становится либо короткая, либо длинная. Уже в средних моделях появляется телескопическая трубка. Там она раздвигается и меняется длина в зависимости от потребностей. В более дорогих моделях трубка идет уже алюминиевая, облегченная, потому что это важный параметр, когда особенно женщина убирает. Конечно же, брать алюминиевой трубой намного легче и приятнее, чем тяжелой стальной. Власне, і пересувати його легше, так? Тобто загальна вага вже зменшується в цієї техніки. Скажем, да, удобнее пользоваться. Якщо казати про додаткові можливості, які можуть бути корисні, можуть стати в нагоді, можливості, щітки, насадки, які варто відзначити, на вашу думку? Дополнительные возможности пылесоса, конечно же, кроются в его насадках. Еще я забыл упомянуть очень важное отличие дорогого пылесоса от дешевого – это насадка. Насадка обеспечивает, наверное, 50% качества уборки, потому что у вас может быть очень классный, мощный суперпылесос, но если там насадка, которая оставляет после того, как вы несколько раз провели по полу, она оставляет пыль, то, конечно же, этот пылесос вам не обеспечит того комфорта и удлинит вашу уборку в 2-3 раза. У дорогих моделей пылесосов идут специальные запатентованные насадки, которые обеспечивают быструю уборку, доступ в углах и, грубо говоря, уборку после первых 2 проведений щеткой. Основная насадка – это так называемый полковер. Она бывает, как правило, двухпозиционной. Там есть специальная кнопочка. Если ее нажимать, то она может выдвигаться из нее дополнительная шерсть, которая нужна для того, чтобы щетка не прилипала к твердому полу. Когда убираете ковер, нужно эту кнопочку нажать, и эта шерсть дополнительная
убирается, и таким образом обеспечивается максимальное прилегание насадки к ковру. Для владельцев домашних животных незаменима турбощетка, специальные насадки для вычесывания шерсти из мебели. Удобство уборки также обеспечивает щелевая насадка, которая идет, как правило, у всех моделей, но она разнится по своему качеству выполнения. Есть длинные щелевые насадки, которыми очень удобно убирать в труднодоступных местах. Также для людей, у которых покрытие из паркета ламината, очень будет полезна насадка, специальная паркетная насадка. Она изготавливается, как правило, из конского волоса. Она не царапает паркет, как обычная щетка. Также можно отметить электрощетку. Электрощетка это, грубо говоря, как бы новое поколение турбощеток. Она комплектуется дополнительным мотором и обеспечивает качественную уборку ковровых покрытий и ковров. Можливо, у вас, Даниле, теж є що додати стосовно додаткових можливостей, цікавих, так, які варто відзначити, що може стати в нагоді хазяйкам? Максим рассказал очень подробно про все насадки, которые пригодятся как хозяевам, так и хозяйкам, в первую очередь, вот, которые идут в комплекте. На это надо усиленно обращать внимание при выборе пылесоса. Чем больше насадок разнообразных, тем Більше более... можливостей. Точный расчет. Вітаю, на хвилі 106 FM продовжується програма «Точний розрахунок» в студії Аліна Міленко, і ми продовжуємо говорити про те, як вибрати одного з головних наших помічників для підтримання чистоти в квартирі або в домі. І свої поради, як зорієнтуватися у розмаїті моделей, нам сьогодні дають експерти. Нагадаю, що у нас в гостях провідний менеджер з продажу компанії «Фокстрот Техніка для дому» Максим Кучер та менеджер інтернет-магазину «Палладіум» Даніл Ковальчук. І ми традиційно запрошуємо слухачів радіо «Голос столиці» долучатися до нашої розмови. Будь ласка, друзі, якщо у вас є питання до наших гостей-експертів, або бажаєте поділитися своїм досвідом, телефонуйте до нашої студії за номером 377-5585. Також можна надсилати повідомлення на Viber 067 122 160 або на наш смс-портал на номер 7610. На початку смс пишіть цифри 106, потім текст повідомлення. І також можна з нами зв'язатися через сайт Радіо Голос столиці gs.fm. На головній сторінці сайту є спеціальна кнопка «Написати в ефір». І ми обіцяли поговорити про те, як правильно вибирати і користуватися миючим пилососом, який значно розширює можливості для прибирання квартири або дому. Давайте про нього детальніше поговоримо. Тут на що варто в першу чергу звертати увагу, вибираючи саме миючий пилосос? Ну, во-первых, нужно перед покупкой моющего пылесоса осознавать, что за этим пылесосом нужен дополнительный уход. Он будет тяжелее, чем традиционный пылесос. Пользоваться ним не так удобно, но его неоспоримое преимущество – это, конечно же, качество уборки, которое он оставляет. Это и более чистый воздух за счет того, что в нем стоит аквафильтр. А если это инжекционный фильтр, ну это вообще супер. Этот пылесос рекомендуется для аллергиков. Основных видов моющих пылесосов, можно сказать, два. Это традиционный моющий пылесос, который распыляет воду, а потом собирает ее всасыванием. И появились также новые новинки в моющих пылесосах, так называемые полотеры. Ну, чтобы представить себе, что такое полотер, очень просто. Там водичка выливается на два валика, которые вращаются, и они вращаются друг навстречу другу. И таким образом они протирают пол, собирают влагу и собирают мелкий мусор. Также очень важный фактор – это то, что моющий пылесос, мойка моющим пылесосом, она не заменяет обычную уборку, потому что моющий пылесос, он не может собирать крупный мусор. Его задача собирать вместе с влагой ту грязь, которая пристала к поверхности. Моющие пылесосы нужно выбирать, ориентируясь на то, какое у вас покрытие. Если у вас паркет или ламинат, то, конечно же, нужно выбирать модели, которые комплектуются дополнительными специальными насадками для паркета и ламината, которые не распыляют воду напрямую на поверхность, а смоченной губкой протирают поверхность и уже собирают
вот ту вот воду, которая осталась после губки. Потому что если использовать обычный моющий пылесос на паркете или ламинате, то он может повредить поверхность за счет того, что обильное количество воды будет распыляться, и ламінат или паркет може повести. Навіть паркет і ламінат можна так мити, які не дуже люблять вологу миючим пилососом. Да, Це да, дуже при наличии цікаво. є спеціальні насадки. А які ще поверхні можна чистити таким пилососом? Ну, Плитка, наприклад. Линолеум, кафель, конечно же, да. Очень удобно пользоваться. Это намного эффективнее, чем пользоваться традиционной шваброй. Моющее средство можно использовать специализированное. Можно в него заливать даже обычное моющее средство для полов, которым моют полы наши люди. Більш ефективною буде очищення. Так? Ну, обязательно с моющим средством, да. А наскільки легко користуватися таким пилососом? Ну, сложнее, чем обычным. Его нужно перед использованием подготовить, нужно залить в него воду, залить моющее средство, залить чистую воду. После уборки его нужно прополоснуть и поставить все детали, чтобы не просыхали, чтобы там не заводилась плесень. Навіть так, так? То є правила догляду, яких варто дотримуватися. Обязательно. За все надо платить. Даниле, що скажете стосовно миючих пилососів, ваш досвід? Хотел бы тоже обратить внимание, что в некоторых моделях моющих пылесосов существует возможность обработки паром. То есть достаточно удобная функция. Вот, допустим, можно ту же плитку, про которую мы говорили в ванной, вот, которая потом легче будет после этого очищаться. Вот, и да, обязательно не забывать после использования помыть, высушить, потому что образуется, если забыли это сделать, образуется неприятный запах, микробы, бактерии – это важная среда. В принципе, всё. Можливо, багаторівне так, прибирання, так, і обробка водою, потім паром, наскільки я знаю. Це дає більший ефект? Смотрите, там дело в том, что у паропылесосов, у них эта функция совмещена. Там можно одновременно и делать влажную уборку, и обрабатывать паром. Есть отдельные там пароочистители, которые выпускают пар, но не всасывают его. А есть пылесосы, которые одновременно и убирают, и обрабатывают паром. Это дорогие модели пылесосов. Там ценник уже где-то там 500-700 евро за такие модели и выше. Да, они обеспечивают гигиеничную уборку. Особенно это важно для аллергиков, у которых аллергия на моющие средства. То есть, если человек, даже моющим пылесосом, нужно все равно заливать туда моющее средство, когда вы выбираете ним. Да, можно делать это чистой водой, но эффективность будет меньше. Поэтому таким людям больше бы подошли пылесосы с функцией уборки паром. Ви сказали, що ціни на такі миючі пилососи стартують від 5-6 тисяч гривень і вище, так? Да. Можно Моющий знайти пылесос стоит от 5000 гривен и выше. А які фірми себе зарекомендували як надійні, такі досвідчені виробники пилососів? Ну, скажем так, рынок СНГ, он по емкости продаж моющих пылесосов, наверное, был, ну, если рассматривать долю моющих пылесосов в общих продажах пылесосов, то, наверное, рынок СНГ был лидером. С падением спроса у нас, падением потребительской платежеспособности, понятно, рынок схлопнулся. Многие производители прекращают с Нового года производство. Ну, в частности, у нас самые популярные в моющих пылесосах две торговые марки. Это Thomas и Zelmer, компания Bosch Siemens, которая является владельцем компании Zelmer. Она закрывает с Нового года производство моющих пылесосов. Также свое производство моющих пылесосов закрывает компания Samsung, которая была ориентирована на рынок СНГ. И фактически у нас из крупных производителей остается компания Thomas, которая специализируется сугубо на моющих пылесосах, и компания Kercher, у которых моющие пылесосы являются как бы одним из направлений в общем бизнеса. Є питання від слухача. Сергей, пожалуйста, расскажите, как отличить хороший пылесос от некачественного, как оценить качество сборки и долговечность пылесоса? Ну, во-первых, обращайте внимание на цену пылесоса. Если он стоит меньше, ну, где-то 3500 гривен, высока вероятность, что пылесос не очень хорошего качества. Также обращайте внимание на страну сборки. Если это европейская сборка,
качество будет намного выше. Если сборка не европейская, смотрите на того, это именно производитель пылесосов, да, который сам производит пылесосы, но перенес производство, скажем, в Китай. Или это уже там, грубо говоря, какая-то компания, просто там зарегистрированная торговая марка, под именем которой продается китайский продукт. Европейские производители ориентированы на европейский рынок. Соответственно, у европейского рынка, как я говорил, есть определенные требования по сертификации продукта. Там нельзя просто прийти и сказать: у меня классный пылесос. Нужно пройти объективный тест в лаборатории, которая выдаст сертификат качества на этот продукт. И, как я сказал, там основные параметры — это качество уборки на твердом полу, качество уборки на ковре. Это специальный тест, который проводится на специальном стенде. Есть стандартная пыль, которая рассыпается, и по результатам этого теста делается объективный замер. Естественно, европейский производитель никогда не будет декларировать высокие параметры при несоответствующем качестві роботи пилісоса. Так, і розкажіть, будь ласка, про такі більш сучасні моделі. От, наприклад, вертикальний пилосос, якщо хтось цікавиться саме таким варіантом, як його правильно вибирати? Ну, смотрите, вертикальный пылесос — это тот же самый стик, о котором я говорил. Это направление уже давно известно, но сейчас оно набирает популярность в мире. Скажем так, если брать там рынок Португалии, то там у них более половины продаж это идут беспроводной вертикальный пылесос. Очень удобная вещь, особенно для людей, которые хотят поддерживать постоянную чистоту, но не готовы тратить ежедневно время на уборку. Средняя цена этого пылесоса начинается от 6-7 тысяч гривен. Есть, конечно, более дешевые модели, но хороший продукт будет стоить в таком диапазоне. Отличаются они аккумулятором в первую очередь. Бывают литионные батареи, которые более долговечные и не теряют свою мощность в ходе эксплуатации. Также временем зарядки и временем работы. Этот пылесос, он не заменит никогда основной пылесос, как он бы там мешковой, циклонный бы ни был, но он является вторым пылесосом в доме, который всегда доступен, всегда под рукой, он может находиться на кухне. Это поможет потребителю сохранять чистоту в помещении, производить быструю уборку, ну, как я сказал, на кухне, возле порога, особенно если есть маленькие дети или животные. Ну, ще більш швидкий це тільки вже робот-пилосос, так? Да, Але который ціна вже постоянно... значно вища порівняно з цим. Почему? Они сейчас заходят китайские производители, и цена роботов-пылесосов стартует от 7 тысяч гривен. Достойную модель можно выбрать уже за 10-11 тысяч гривен. Этот пылесос рекомендуется людям, у которых большая площадь помещения. Если мы говорим о квартирах там 70, 100, 120 квадратов. Это молодые люди, которые не готовы і не способні много времени тратити на ежедневну уборку. Я вам дуже дякую. На цьому ми завершимо нашу програму. Нагадаю, що розібратися у розмаїтті моделей пилососів на українському ринку сьогодні нам допомагали наші експерти. Нагадаю, що з нами були представник магазину «Фокстрот. Техніка для дому», провідний менеджер з продажу Максим Кучер і також менеджер інтернет-магазину «Палладіум» Даніл Ковальчук. Я Аліна Міленко. Прощаюся з вами до наступного понеділка. Бажаю вам вдалих покупок. До зустрічі. Точный расчет на «Голосе столицы».